Всем привет! Ты на канале Ёлки-Палки. Мы тут с ребятами посоветовались. Сейчас, думаю, шалаш делать не будем, так как очень холодно. Чуть повыше. Ребята, посмотрите, мы тут заготовили немного дров. Столик вот принесли. Сейчас будем делать костер. Ребята, сейчас я вам покажу схему костра, чтобы он хорошо продувался. Так как сейчас сыро, будет трудно нам поджечь его. Разжечь. Дождь пошел. Смотрите, у нас тут дождик собирается, уже идет. Сейчас надо быстрее собрать, пока листва сухая. Соберем листвы и надо успеть разжечь огонь. Ребята, вы посмотрите, какой ливень идет. Посмотрите вы на меня. Я весь мокрый. Мы пока что не снимали. Костер еле как разжег я. Вот у нас горит. Подкинули вот таких 2 мокрых полена. Думаю, они прогорят. Костер приходится поддувать и подкидывать новых дров. Я весь промок. У нас главное, чтобы камера не намокла. Ну, мы там сделали, посмотрите, мы сделали небольшой шалашик, вот, для Матвея, для оператора, для Маши. Вот так вот выживаем, короче. Подкидываю его дров еще. Сейчас пожарим немного хлеба, чтобы, ну, как-то согреться, короче. Вот так вот. Вот, ребят, моем руки, чтобы хлеб взять. У нас тут заготовлена вода. Мини-лайфхак такой. Вот так вот у нас все в диких условиях. Короче, ребят, я тут такая сижу, под навесиком такая. А они делают костер. На улице дождь, идет гроза, а они делают костер. Господи, дай мне терпения. Ребят,
Пожарили вот так вот хлеб. Я вот сел немножко погреться. Извините меня, конечно, что я там не выживаю не под дождем. Ну, я стоял только что вот, первый раз дошел. Короче, в воскресенье будет серия, как мы шашлычки будем готовить. В третьей серии покажем, как правильно мариновать мясо и как его приготовить на костре. Ну, если честно, не знаю, что будем брать. Курицу будем жарить или свинину возьмем. Все зависит от бюджета. Бежит. Этих придурков снимать. Он природа какая. Птички, листики, деревья. Пора уходить от них. Зарплаты мизерные. Задержка уже 2 месяца. А я еще все с ними. Вот как уйду в лес и не вернусь больше. И будете сами себя снимать. Матвей, тебе сколько лет? А ты знаешь, что спички детям не игрушка? Да ладно, да ладно, да ладно, да... Надо потом, ну тут я уже понял, что сделать нам надо будет. Ребята, как вы видите, погода у нас очень плохая. Сейчас будем собираться. Костер у нас тухнет. Насколько можно, я его поддерживал, чтобы он не потух. Вот смотрите, вот у нас лежали 2 бревна такие параллельно. И еще поставили мы поперек 2. И сюда заложили еще один дрот. Тут у нас уже были заготовленные угли. Смотрите, мы заложили вот так вот дровами, затем закидали все листьями. Листья нужны вот как зонтик они. Дождик, чтобы, если, например, у вас дрова мокрые, чтобы они немного подсохли и уже потом загорелись. Так, тушим мы костер, чтобы не произошло пожара. Даже вот если дождь идет, никогда не оставляйте костер. Все даже вот ветряную погоду никакую, дождливую. Всегда нужно затушить костер. Как бы тут ни было. Ленич не вижу. Хотя бы это. С вами были елки-палки. До следующих серий. Всем пока!